из-за чего в коробке начинает создаваться стук, а в момент, когда ты втыкаешь шестую передачу, этот стук передается на мотор, и датчик детонации его воспринимает как детонацию, из-за чего откатывает углы. Я говорю, Балацкая, это полнейший бред. А потом Балацкая мне доказывает, что это не бред. Реально оказывается, что это факт, что у тебя, ты смотришь, у тебя на всех передачах, кроме шестой, нет откатов. Втыкаешь шестую, откаты появляются. И после этого Балацкая эту проблему устранил, пофиксил в коробке, и откаты пропали. Если бы мне до этого кто-то сказал, что у тебя может быть в машине такой стук, который воспринимается датчиком детонации как детонация, из-за чего он откатывает углы, я бы не поверил.